Ван минус. Идут. И шайба в сетке Успели мы. Я еще включил вторую камеру. 9-6. Надо добавить еще один период. Николай, еще один период. Можно? До часу ночи. Поиграем? Шуткую, известно. Жарты. 9-6. Рахунок. Это сейчас было... 4, 5 шайба. И одна шайба Александр Гуцел. Сегодня вот такой актив заброшенных. Легко, легко запомнить. Слушайте, наверное, это рекорд по заброшенным шайбам одного человека. Вот, наверное, легко да, Валентинович? Сегодня по заброшенным шайбам. Святослав Волойтюк, давайте запомним этот день как вот хет-трик, это три шайбы, четыре, а как пять? 22 секунды. Сложно Владу, Влад, держись. Тут я тебя Влада. А как пять шайб будет заброшено? Интересно. И еще будет, да, 12 секунд, конечно. Фю. А как же? Сейчас Влад, держись. Под... Влад, держится, молодец. Ну, молодец, молодец, молодец. Плюсики. 8 секунд. Где до движется, держится. Все отлично. Хвилына. Э, секунда и луная. И Луна, и Свисток. Эй, эй, Наконец-то Диадема одержала очередную победу. В течение двух месяцев. Без Влада чуть лучше играют даже. Конечно, да. Это Установка. Арбитры. Все четко. Работа арбитров. 9-6. Остаточный рахунок, Валентинович. Не увидели мы шайбу. Сергей ставит «плюс». Рита «плюс». Можно поменять еще прогноз?